Добрый день всем от нас. Вы на канале «Жизнь в Болгарии». С вами Наталья. И Владимир. И сегодня в этот солнечный день мы снова находимся в нашем Росиново. Как всегда он солнечный. Я вам говорил, что несколько дней у нас, я не знаю, Просто подарок, да? подарок. Бабье лето или болгарское лето продолжается. И оно солнечно на улице, солнечно в душе, радостно в душе, и как-то все сразу ладится. Начинаются руки, так сказать, сами просто так и хочется еще снова что-то делать. Хотелось бы, чтобы это мгновение продлилось, в смысле, по времени, да, а когда время ограничено, тогда хочется вдвойне быстрее двигаться. Солнце, настроение и тепло, оно нас вдохновляет, и мы идем дальше ремонтировать, работать и так далее. Осталось немножко дней, несколько дней, чтобы закончить этот наш осенний марафон под названием «Бабье лето», и потом уже поехать туда, в холодную Германию. Но настроение настолько хорошее, потому что помимо того, что нам помогает погода, помогает это тепло душевное, помогают те отклики, которые вы пишете постоянно. И очень хорошо, что вы пишите больше и лайкайте нас, потому что это все нас радует и вообще приносит нам какую-то силу, какую-то энергию для продвижения. А что мы хотели сказать? Дело в том, что мы наконец-таки этот камин установили. Да. Пока только макетик. Мы сейчас пойдем посмотрим внутрь. Мы нашли его царское место. Мы сколько, 2-3 ролика. Царский трон ему нашли, да. Мы его приютивали и приютили наконец-таки в наш дом. Мы его влили, втолкнули, втискнули, нашли его место. Нет слов, честно говоря. Настроение отличное. Сейчас поделимся, да? Да, поделимся. Мы сейчас зайдем в дом и посмотрим, как он выглядит на самом деле. Вообще супер. Ну что сразу супер. Покажем? А вы сами решите. Наша вторая дверь открывается. И смотрите, помимо того, что мы поставили, как мы вам говорили, каминчик, мы уже даже повесили кое-что. Вот смотрите, как удачно оно здесь сливается. Наша первая картинка, которая нам показывает, что здесь цветущий рай. Ну что, добро пожаловать, гости дорогие. Добро пожаловать в наш дом, в нашу сокровенную обитель, тайницу. В наш Это мы уже дом, показали, наш да? очаг. И вот то, что у нас, вот в наше гнездышко в болгарском селе. И вот то, что вот у нас, так сказать, мы с душой творили, с душой это все делали, как могли. Да? Мы делали вот все, как могли, как нам вот Бог давал. А как говорится, вот когда Бог дает все по силам, все испытания. И мы сами-то этого никогда не делали, никогда не устанавливали. Мы взяли и сделали. Вот, конечно, еще много всех недочетов, которые нужно сделать, отладить, отрегулировать. Ну вот первый шаг это тронное место камина, которое мы так вот, сказать, с аксессуарами сотворили. Очень симпатично, на мой взгляд, получилось и очень романтично. И как-то так завораживает. Мы даже сами не ожидали, что это так здорово получится. Просто смотрим и проходим, и смотрим на него все время. Ну, можно показать. Да, конечно. И... А то я уже... Раз, два, три. Оп! Вот такой вот у нас король наш сидит такой на тронном месте. Ну, красавец такой. Прям смотришь на него, так и хочется погладить его. Вот. Ну и, конечно, вот оно даже само впечатление от его нахождения уже как-то начинает согревать. И представляешь тогда, что вот когда холодно, когда, может быть, как говорится, где-то там в другом мире проблемы и стрессы, и нервы, и все это, и ты приходишь вот сюда, вот в это вот местечко, да, в тот маленький уголок на земном шаре,
где это место тебя ждет, да, оно ждет тебя, ждет этот дом, ждет этот камин, ждет эта вот атмосфера. И ты знаешь, что сюда ты можешь прийти и найти свое, так сказать, убежище, сесть, зажечь этот камин, задуматься о жизни, согреться, отогреться, отойти от этого всего, прийти душевно в порядок, набраться сил снова, да, зарядиться энергией и жить дальше. И вот такая вот красота у нас получилась, она очень нам нравится. И мы с нетерпением ждем сами того момента, когда в нем затрещит костерок, огонек, и мы уже так себе фантазируем, представляем, как это будет, как это станет, как мы будем греться возле него, как мы будем тянуть руки к нему греться, да, как мы поставим сюда, может быть, кресло-качалку, а может быть, просто кинем сюда кусок какой-нибудь шкуры, чтобы вот так вот себе, вот так прилечь на него. Как знать. Преимущество своего дома в том, что здесь ты можешь творить то, что твоей душе хочется. Это пространство, простор для своего рода фантазий, для самореализации, да, для самосовершенствования. Конечно, только здесь ты, вот только в своем доме ты можешь вот свои мечты-то осуществить, да? Вот где, если не здесь, где, если не в доме? Поэтому вот, конечно, когда все это вот идет, да, это требует больших усилий, больших временных затрат. И иногда ты думаешь, Господи, да что ж такое-то, борешься, но всегда знайте, победа приходит за минуту до поражения, никогда не сдаваться, и все поддается, все делается, все можно сделать. Если не знаешь как, ищи, добивайся, узнавай, спрашивай. Но делай, просто делай, и все тогда действительно получится. Лирическая часть нашего общего повествования заканчивается, начинается практическая часть. Потому что ждет еще что? И теперь я хочу кое-что показать, рассказать. Дело в том, что это у нас макетик пока. Да. Мы еще его только нарисовали, можно сказать, как проектик вот так вот, что мы выставили все, тут не закреплено ничего. И вот я хотел бы рассказать и даже, может быть, спросить. У меня есть несколько вопросов, которые вы могли бы... Часть. Да, займусь сейчас я. Камин готов. Но не к употреблению, а к выставке. Выставка каминов, можно сказать. Выставка проектных, проектов. Смотрите, мы его поставили. Прикупили мы две упаковочки турецкой гранита Гресс. Так, он толстенький. Вот, выложили таким способом. 2 упаковки, здесь где-то 3 квадрата вышло у нас. И вот так вот мы выставили. Думаем, что как плинтус, одна плиточка так пойдет. И вот как вы видите наглядно, вот так это все будет, наверное, выглядеть. Вот пока мы это установили прямо на тепих. И думаем, что самый лучший вариант для нас, вот именно вот такая конструкция. Мы долго-долго его двигали. Хотели в угол, хотели так, но думаем, что главное, чтобы этот экран, который будет олицетворять вот это все тепло, и который мы хотим, чтобы огонь был виден, видите, он там низко, а здесь высоко, и огонь будет весь виден, и чтобы он был виден прям издалека, сидя там на кресле, на диване, на теплом. И вот такая топочка огромная для нас очень важна была. Мы не хотели вот маленькие, да, не может быть и КПД большой у них хороший, и как бы оно тепло дает. Здесь нет чугунной плиты, к сожалению. Значит, здесь он просто как бы, больше не практически, а такой вот, чтобы, посмотреть, наслаждаться, можно сказать, бесполезный, но все равно греть-то будет. Что у нас тут интересного? Вот смотрите, какое у нас удачное сочетание вот этих панелей. Здесь немножко я пока еще не поставил, там у нас розеточка.
И не хочу ее терять, я здесь вырежу, и оно все вот так вот присверлится к панелям, которые стоят сзади. Эти плитки, наверное, не будем трогать, просто облокотим, не будем же мы их на цемент. А вот внизу мы пока еще думаем. Дело в том, что так-то он нас выдерживает, смотрите, не ломается, естественно, ничего с ним не будет. Вот. Подход к камину достаточно здесь, чтобы разобраться с ним, да. Ближе не надо ложить плитку, уже никакую. То есть мы здесь сделали как бы и наиближайший подход к камину, но и далеко не выставили плитку, чтобы там уже не обходить ее кругами. Мне кажется, даже без цемента, вот скажите, пожалуйста, без цемента, если мы не будем вот этот тепих вырезать, уничтожать вот эту тоже, вот эту красоту, которая снизу теплую, а оставим в таком состоянии, вот как мы его поставили, дело в том, что там сколько он, килограмм 100 весит, гранит выдерживает, не трескается, естественно, можно и походить по нему. Так как мы его хорошо положили, он без бугров, без ничего, то есть он хорошо здесь не вибрирует, да. Естественно, это уже тоже к стенке присверлить, что возможно. Но вот такая вот картинка у нас вырисовывается. Далее. Ну и далее. Далее мы, конечно, будем спрашивать у местных жителей, как нам сделать так, чтобы вот эти вот щели не пропускали дым. Что здесь? Что вот здесь, вот посмотрите. Дело в том, что вот это вот кустарные две детали. Это фирменная, прям ее сразу видно, она дорогая, сделана, кстати, в Болгарии, очень качественная. А вот эти вот, они тоже, конечно, здесь сделаны, но они кустарные. И здесь очень много большие щели. Вот чем их заделывают эти щели? В интернете мы смотрели, всю ночь просмотрели, что здесь используют силикат. Специальный горючеустойчивый, огнеустойчивый силикат. И его промазывают и насаживают. Но опять-таки мы видели, их насаживают на хорошие фирменные трубы, что она там и так одна в одну входила. И очень легко у них там все получалось по видео, да. А у нас здесь все равно это такой немножко кустарчный, чем-то здесь надо замазать. Вот не знаю чем. Мы, конечно, еще его вот так вот должны настроить. О, вот это идеально. Вот такой у нас вопрос. Чем можно здесь, у нас здесь два, здесь и здесь две границы, ну и соответственно внизу. То есть три соединения, которые нам надо будет их как-то герметизировать, как-то так сделать так, ну и плюс к стене, чтобы уже, ну таким образом, чтобы дым не валил сюда, а сразу шел в трубу. И тогда было бы для нас это очень и очень полезно было, если бы вы нам подскажете, чем. Потому что в интернете иногда покажут, а не всегда это самое. А вот опыт у многих есть, я думаю, что потому что кто здесь живет, у каждого есть эта печка, не первый раз, да, сталкиваетесь с этим. Как вы сами устанавливаете? Подскажите нам, пожалуйста. Вот первый вопрос, достаточно ли этого гранита, который мы установили, стоит ли его на цемент сажать? Вот стоит ли вот это вот пачкать? Он стоит здорово. У многих я видел, вообще чашечка стоит там, ну, того же самого Райна, он поставил ее какой-то тазик там металлический. Ну, допустим. И второе, самое главное, чем здесь нам герметизировать, да, чтобы дым не валил нам в комнату. Вот две основные мне. Подскажите, пожалуйста, ответы на два основных вопроса, которые могли бы нам сильно-сильно помочь, и тогда бы мы точно бы запустили в этот камин, и тогда бы мы точно уже показали, как мы это разжигаем, как мы пользуемся, как мы вообще уже настолько будем удовлетворены своим приобретением, своей покупкой, что и когда он еще принесет тепло в дом, тогда будет вообще замечательно. Тогда мы уже точно поймем, что мы не ошиблись, что мы... Дело в том, что вы помните, мы столько, чтобы мы год сомневались, не покупать, но благодаря ваучерам, которые наши друзья нам подарили, и мы, конечно, приобрели его. Вот, и
Еще раз вот и благодарны мы им, конечно, очень сильно-сильно. Без них мы бы, может быть, и не решились бы на такую покупку. А теперь вот, когда мы это все уже реализовали, когда мы все купили, теперь надо довести дело до конца, чтобы уже точно он работал, чтобы работал на, так сказать, на года, на века, и чтобы приносил нам радость. И те гости, которые к нам будут приезжать, допустим, зимой, я имею в виду, допустим, зимой, то мы можем включать, вот здесь вот садиться за этот стол и какие-то доставать варенья с нашей мазе, которые собраны с нашего огорода. Ну и тогда будем чай пить. Еще самовар нужен. О, Наталья, еще самовар. Но это надо купить в этом, где-нибудь на базаре, на блошином рынке, да? Тогда будет самоварчик тогда. И тогда вообще будет шикарно. Это точно деревня такая будет отличная. Ну и еще вот. Ох. Так что вот. Все как здорово, все как интересно. Ну, Наталья, теперь вам слово. Ну, а я присоединяюсь. Вы давайте к камину. Мы будем вас там снимать и показывать на весь YouTube, на весь мир. Покупка сделана, установка реализована. Почти. Почти не считается, Почти уже реализовано. Поэтому нам только надо начинать его использовать для того, чтобы было тепло, уютно. Наверное, когда камин начнет гореть, дом еще почувствует, что его, так сказать, отапливают. Что он живет. Да, что его подогревают, толкают, чтобы он еще дальше жил и приносил нам такой вот, защищал нас, приносил нам, ну да, чувство защищенности, чувство того, что ты дома, чувство того, что дом говорит нам, это что не бойтесь, я с вами, я вас защищу, я вас всегда там в любой... Конечно, это приятно осознавать, что раз от разу, вот уже, так сказать, уже сколько поездок здесь сделано, это, наверное, уже несчетно, а все ближе и ближе он становится, все как-то ближе. И вот несмотря, мы уже, так сказать, если раньше что-то казалось пугало, да, то сейчас это наоборот даже уже не то, что, ну, не могу сказать, что прям сильно нравится, но ты смотришь и думаешь, так, вот здесь надо сделать, вот здесь еще надо сделать, вот это надо наладить, вот это надо наладить. То есть как бы полностью входишь в свои хозяйские права. А я все равно по крупному еще, который по глобальному, вот эта тема, которую я не закончил, я хотел сказать, что дом моя крепость, да, где бы ты ни был, вот теперь, вот где ты ни был, в какой бы стране, если там где-то что-то не уживешься, вдруг там, ну мало ли что, всякое бывает. Сами знаете, что бывают такие дни, когда, или такое время, черные полосы всякие. Не хотелось бы об этом говорить, хотелось бы, чтобы у всех всегда была белая только полоса. Ну, допустим, вдруг ты всегда знаешь, что у тебя здесь уже все сделано, и что у тебя такое здесь, вот прям такая база, отсидеться, там что-то, перышки там полезать, отлезать. Самое главное, что земля прокормит. Да, земля прокормит земля вообще. Прокормит. Тепло. Да. Как бы все для этого есть. Вот это, да, то, что... Море еще здесь, море, которое можно купаться. Что там 45 километров? Вот машину пригоним сразу. 45 километров это всего лишь... Ну, я столько на работу иногда езжу, да, 45 минут, или сколько больше. Так что понятно, да, когда на весы ставишь вообще квартиры, удобства в жилье или все-таки дом, многие говорят, наверное, все-таки дом, да. Конечно, с одной стороны, каждому индивидуально, что тут говорить, все равно индивидуально. И все-таки, конечно, преимущество более, так сказать, надежности, наверное, все-таки говорит дом. Потому что все-таки, знаете, сказать честно, я даже когда, вот открою маленький секрет, я когда из России приехала в Германию и там поняла, что дачи-то у нас нету, ни одной, ни второй, картошку тут никто не сажает. А потом думаю, ничего себе, думаю, а вдруг, а если что, это мы-то после 90-х, знаете, долгие годы, думаешь, даже картошину не вырастешь. Теперь себе езди сажать картошку, не волнуйся, я тебе обеспечу, правильно? Что там картошка, тут сад надо разбить хороший, но это уже другой
так совсем сказать. другая история. Да? Совсем другая. Она будет плавно перетекать, правильно? Сначала дом, потом вы видели, я начал там кое-что делать и так далее, и так далее. И рано или поздно еще забор сделаем каменный какой-нибудь. Вообще будет супер. Так что дом, моя крепость, всегда будет. Мы будем всегда знать, что мы всегда сюда приедем и всегда будем защищены любыми способами. И внешними, и внутренними, потому что душа откроется, ну и так далее. То есть слов уже все больше нету. Спасибо вам, что пишете. Вообще спасибо, что вы нас это поддерживаете в наших трудоднях. В нашем действии, в нашем настроении. Вот. Ну и если мы для кого-то станем вот примером, или может быть подсказкой, или может быть тоже путем, да, вот как, так сказать, вот пошаговым своим действием покажем дорогу, как поменять свою жизнь, мы тоже будем этому очень рады. Так что, друзья, знаете, все в этой жизни возможно, да, если вы еще смотрите, если вы еще не решаетесь, смотрите на нас, думайте, анализируйте, принимайте свои собственные решения. Ну и, мы тоже много ошибаемся, конечно, вы смотрите и делайте все по-своему. Да. Это так и есть, это жизнь. Жизнь в Болгарии. Жизнь в Болгарии.